убедиться, как работают системы пожарной сигнализации и пожаротушения. Система собрана из 3 рубежей, то есть состоит из 3 рубежей, работающих на разном принципе обнаружения пожара. В первый рубеж идут так называемые датчики пламени или световые излучатели, которые срабатывают на вспышки, на открытое пламя. Они установлены на обоих сторонах склада, с одной и с другой стороны. Угол обзора этих датчиков 180 градусов по вертикали и горизонтали, то есть в принципе видят полусферу перед собой. Дальность обнаружения от 20 до 40, по-моему, метров. Выдает извещение о пожаре при обнаружении, как я уже говорил, открытого пламени. Вторым рубежом являются датчики дымовые, активные и линейные, состоящие в комплекте из 2 элементов. Передатчик, установленный на дальней стенке, и приемник, установленный на приложенной стене. Принцип его работы основан на попадании дыма через оптический луч, то есть снижается прохождение светового сигнала, передаваемого передатчиком и приемнику. За счет этого формируется сигнал о пожаре. И третий тип датчиков – это термодифференциальные датчики. Они находятся на стальке. Принцип их сработки при резком изменении температуры, то есть скачкообразном изменении температуры за короткий промежуток времени. Датчики, о которых я говорю, должны быть установлены на потолке, но ввиду того, что помещение склада с высокими потолками, мы не стали их устанавливать высоко, тем более они сейчас нужны нам только для того, чтобы убедиться, что сигнализация в самом деле работает. Несмотря на то, что их эффективность снижается где-то на 75%, тем не менее уверен, что они сработать все-таки должны. То есть по первому этапу мы просто проверяем сработку всех 3 рубежей сигнализации. Вы сами увидите, что они сработают система оповещения о пожаре и так далее. После ручного тушения пожара, импровизированного, произойдет второй поджог для того, чтобы убедиться, что срабатывает система пожаротушения. То есть это установка буран емкостью 2,5 литра, самая маленькая. Он не предназначен для тушения таких объектов, мы его выбрали только для того, чтобы показать вам, как эта система работает. То есть он, в принципе, предназначен для тушения пожаров в гаражах, помещений с небольшой площадью объема. Высота установки его до 3,5 метров. Рабочая площадь 18-20 квадратных метров, соответственно, объем до 60 квадратов. Помещения складские, то есть такие, в каком мы сейчас находимся. Установки подобного типа, но уже несколько побольше, так сказать, и объемом и массой, рассчитанные именно на высоту тушения с 4 до 6 метров. И они уже накрывают гораздо большую площадь, то есть от 80 до 90 квадратов. Вот, собственно, все, что я хотел сказать. В принципе, мы можем начинать пока испытания. Вставайте кому куда удобнее. Вот он сработал датчика при установке на все сработало. Вот они сработали. А то что не тушит? Хорошо. Не подключили, они подключены. Ну скажи, подключи, как Давайте сейчас проверяем просто сработку сигнализации. Туши его. Да. Опять произвести.
Потушил, да, по-моему, или нет? Пошел я в дым экстремальной съемки.